Кишник, это ж полчаса нужно тянуть его, полчаса ты тянешь что тюну, тянешь, тянешь. Она подплыла, а потом увидела, короче, лодку, у нее же глаза есть тоже, понимаешь, глаза. Она увидела лодку, тебя увидела, посмотрела и, и тебя послала, и обратно в океан опять поплыла. Здравствуйте. Привет. Сейчас вы отлагаете, подождите. Сейчас вы подождите. Что я там со звуком сделал? Я? Ничего. Ну, эхо пошло от тебя опять. Это интернет, интернет зависит немножечко. А О чем ты из... беседуете? А ты из какой страны? Россия. Ты из России? Да. А почему за окном ночь? Как ночь? Это, это, это в комнату окно, это не на улице. Это окно в комнату? Да, но это типа... Это и блять. Лоджа, лоджа это называется. вот. Короче, балкон большой. А, ну, понятно. Да я про войну и мир, а ты о чем? Про войну и мир? Ну, я вообще на все темы могу пообщаться, в принципе. Ну, какие у вас вопросы, допустим, есть ко мне, как человеку из России? Ну, как человеку из России есть вопросы? А ты сразу сказал на все темы. Ты сразу что-нибудь про... 3 Атлас. Конечно. Как ты считаешь, это конспиролог... О, ничего себе, сам блогер, так сказать. Встречал вот этот... Здесь что интересно, выбираешь Украину, и э, иногда попадают русские военные. Вот они пишут локации Украина, флаг, а -а -а. А вот сидят эти вот... Я общался позавч... позавчера, он, короче, из Дагестана. Ну вообще, такой кадр, это нужно было записать, он такой тупой вообще, как такой тупой-притупой, он даже не может предложение сложить, он там вот э, матерится постоянно uh -huh. и воюет сейчас в Украине, да, русский не знает практически, то есть он по-русски так пару слов таких простых может сказать, а я спрашиваю, почему ты там воюешь, ну там типа, что, говорю, ты что защищаешь русский мир, ты как бы сам не умеешь общаться по-русски и вот... Но он так не сказал. Я думаю, что за деньги, скорее всего, воюет. Да больше всего, что за вот деньги. Так то Он мне напомнил, знаешь, кого этого? Сейчас посмотри фильм, этот называется этот, этот The Dictator. Саша Кохин играет. Саша Кохен. Бород, Бород. Это у него этого Саша диктатора был этот э, двойник был. Он все время с этой совечкой ходил такой, совечкой с козочкой ходил. Вот это вот это, это просто была копия вот этого, э, этого двойника диктатора. Слушайте, а я вот э, хотел у, у австралийца поинтересоваться только что с канадцем говорил и э, с yeah. норвежцем. Там беда бедовая э, по поводу того, что их э, страны признали государство Палестина. Я спрашивал, почему, что как, говорят, очень большая очень много мигрантов мусульман которые влияют на политику премьер-министра ну да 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 а я слышал что в австралии к этому более как-то жестко относятся австралийцы что у вас вроде я бы... честно у меня, у меня нету времени у меня нету энергии на вот это вот на израиль и, и палестину потому что у меня как бы все, вот это, я встаю утром читаю новости только про Украину. Так. И я, я не, не анализирую новости про вот это, что там происходит в э, Палестине. Мне как бы это, это далеко, это, это что-то там не, не, как бы не мое. У меня там родственники в Украине живут, поэтому uh -huh. э, что-то есть там, да, вот эти вот эти, какие-то пропалестинские настроения, какие-то по новостям показывают иногда, но я за этим не слежу. Вот э, что э, в Украине происходит, я постоянно слежу, да. Поэтому я не смогу тебе, так сказать, процентов сказать, да, ну, да, диаспора мусульманская большая, конечно, да, да, и поддерживает многие Палестину, да. В Австралии Это тоже факт. большая мусульманская есть, существует, да? да, да. да? Ага. да. понятно. Ну и тоже, я же говорю, мы как бы, вот они там как-то, мы ходим, вот украинцы, тут диаспора собирается, наша группа вот, на футбольные матчи, там мы собираем деньги, отправляем потом найти на пиведроны постоянно, то есть вот... Такой, этим занимаемся. Поэтому времени на то, что там Палестина, Израиль, там как-то, ну, знаешь, как-то, ну, ну не, не, не я, не я, знаю, не я, я, я да. понял, я понял, я понял. Ну, сейчас Поэтому, вроде да. какая-то надежда есть, в связи, наверное, то ли на Трампа э, британцы повлияли после его визита в Британию, как-то вроде бы у него Обе. Это Король, да, Чарльз, скорее всего говорят, что что-то там сказал, бы нашептал, вроде бы там за бокалом вина, может, что-то и сказал. Возможно, возможно. Ну, я тебе скажу про Палестину, Украину. Конечно же, в Австралии больше этого. По новостям больше Палестины и мало Украины. Ну, есть почему? Ну, слышится, иногда, да, но не так много. Ну, вот процентов, это... наверное, 70-80 Палестина и Украина процентов 20-30. То есть по новостям передают, вот бомбили Киев, то есть это да, такое -такое то там э, интервью тоже берут, берут, как бы у этих аналитиков военных тоже про войну в Украине есть такое, да, я слушал по радио. А, то есть нет, как бы есть, ну, э, как бы с Украины, как бы новости есть с Украины, но не так много, как вот про Палестину. Да. Про Палестину а вот мне больше. еще интересно, вот э, регион Восточный, я слышал, что Австралия там создает какие-то военные союзы противовес Китаю. Вот эта тема рассматривается в общественном пространстве. Аукус постоянно, а укус здесь постоянно, да? Это, это ну, что-то вот из этого Трампа, там перед Трампом все хорошо про по маслу шло, хорошо, нормально, угу. а теперь вот как-то вот такое такая непонятная ситуация. Ну, у нас в городе уже факт, уже факт. Уже строится городок для американских специалистов, то есть это и подводники, там, которые, ну, инженеры, всякие там, не знаю, кто, может ухаживать за этим, за флотом подводными, из подлодок. И не буду врать, ну, что-то там 2-3 года должна, как бы, эта подлодка прийти первая. 2020, а может даже меньше, 2026-2027 года должна уже подлодка прийти, и вот это, которая будет патрулировать э, это западное побережье Австралии, там против этих э, коммуняк, этих пи -пи пидорасов, этих китайцев, вот будет какое-то уже патрулирование идти. Да. А я слышал, это та подлодка, которую Австралия заказала уже для себя. Это будет австралийская, она. Так... Не одну. Там что-то заказали около что-то, опять же, я не помню, так из Top of the Head 7-8 а, штук заказали. 100%. И вроде бы они дадут нам поддержанное вначале свои, этот, как это, Virginia, этот тип Virginia тип подлодки, mm. поддержанные на какое-то время, а потом уже будут постепенно передавать уже новые. Да. Uh -huh. Uh -huh. То есть на этих будет обучение, это, это долгие, это, это, занимает много, это не, ты не сможешь на подлодке, так, знаешь, это, не, это не, это не, лодка, сел там этот, с пивом там этот поплыл, это очень много занимает, обслуживание. Это, это сейчас дорогой, строится база у нас большая. По новостям говорят, что куча траков по мосту идут. У нас такой островок, здесь, там, где там дети эти подлодки базируются военный флот. И куча траков туда-сюда эти строители, короче, там строят, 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 строят. Это очень быстро делается. И строится городок там 2000 плюс американцев, которые приедут сюда семьями своими а. к нам, к нам это туда в Австралию, в наш город, да. именно в наш город, а -а -а. только а -а -а. в наш город. Но я когда-то а, слушал есть, это, это, это как развивается, то есть это уже пошло все вперед. Я когда-то слушал про военно морской флот Австралии, то приоритет Австралии был не в создании больших авианосов, а наоборот маленькие корабли, чтобы патрулировать э, очень большая территория, которую надо патрулировать от каких-то мигрантов, от каких-то там десантов. А, да, иммигранты, нелегальная рыбалка, иммигранты, э, наркотики, э, э, нелегальная рыбалка, это Индонезия, очень Индонезия, многие заплывают из Индонезии, многие заплывали из вот, там же вот, вот, живет, и они этот постоянно где-то ловят нашу рыбу, там где нельзя ловить это, и вылавливают, и все это, короче. Угу. Да, да. Ну и, конечно, Китай. Это все знают, когда это китайский этот флот такой маленький, там они обошли всю Австралию, и кто-то ничего не заметил. Только под Сиднеем там чувак летел на этот на, на, на гражданском самолете, этот, по-моему, это был не конта а какой-то другой авиалинию. Короче, какой-то авиалинии летели, он о, о, там эти... какой-то флот там под нами. И он передал по рации, и уже узнали, что это китайские эти военные, да. То есть проблема... Это было от Сиднея, совсем близко, да. Проблема, тысяч, ну, такую большую границу морскую я имею в виду. Да, очень это... сложную. Поэтому выбрали Сначала подписали этот контракт с французами, но у них были дизельные подлодки. А они же нужны, эти аккумуляторы это требуют этого как это, воздуха, нужно постоянно всплывать на них, mm. понимаешь, Вплыл, потонул, всплыл, потонул. А это хотят атомные, потому что у них, конечно, ресурс гораздо больше. Они могут под водой находиться очень долго и нужно им всплывать, они как такие невидимые. А, то есть поэтому приоритет сделали американцам, потому что подлодки лучше. Ну, расстояние, сам понимаешь, ну, вот да. 3000-4000 миль, это дизельная подлодка. В Черном море, пожалуйста, можно там плавать, средиземным на ней, да. Ну, это не для Австралии, это вот эти и маленькие эти подлодочки, эти дизельные. В Австралии... Уязвимые очень. В Австралии... нужно всплывать. Обычные граждане, которые живут, вот, много имеет э, каких-то, я не знаю, яхт, катеров, лодок или это. У нас две лодки. Сейчас одну прода продаем сына, 4 метра продаем, а вторая это наша, ну, моя, как бы это 6 метров. Уже очень много. Ну 6 метров И, это куча, -куча бизнеса. Может. Это чисто лодка или она ну, с мачтой? Или ну, 6 метров? Не, это... ну, кабинка, кабиночка, моя. Не, каб... это для рыбалки это для рыбалки. Главное, чтобы было места много, чтобы где бегать. Это за это, судочка, это вот uh -huh, там, uh -huh. как минимум комфорта и такое этот, много этот, как места, чтобы побегать, там что-то. Ну, вот там. на 6-метровой лодке, вот куда можно выйти в океан? Это максимум на день, но ну, я так понимаю. Не, не пойди, пойдешь же там на, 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 на неделю на ней в океан? Но если на остров, можешь на острове якорь кинуть и там себе можешь спать ночью, переночевать, потом утром еще рыбачить, и потом вернуться домой. А, есть острова, которые недалеко от материка, да? Да, очень много островов, да, там а. заплываешь, там э, паркуешься, этот якорь сбрасываешь, этот, ну, э, а, против тогда... океана, против океана, чтобы этот, не было этого а. То uh -huh. есть, uh -huh. Как это сказать, не знаю. Это что. Ну, короче, в бухте, в бухте такой, В бухте, с обратной стороны океана, чтобы не было... Бухта. Да, да, Я... да. Ну, там сидишь себе этот... А как разрешают? Есть это есть спальники, там этот лежишь, кушаешь, там холодильник какой-то там взял на, на батареях там или у кого-то встроенный есть вот такое да. но это на диком пляже или есть оборудование места для таких рыбаков нет ты по какой берешь там эти такие парковки специальные там нужно это платить за этот парковку ты платишь а о есть, я о чем хотел спросить приходишь на парковку в случае необходимости вызвать там помощь медицинскую связь какая-то там а, нет, конечно. -то. именно все цивилизовано да а если да. А если, например, сам хочешь дикарем на какое-то необорудованное место? Это нужно на север, на севере там, вот на севере это много островов, но мы там никогда как бы не были, не парковались, я как бы угу. не там, по-моему, там можно просто тупо этот якорь бросить, там вообще как бы нету ни городов, ни какие-то маленькие села, там можно вот да, бросить якорь, Ну, там это вот как вот в сторону Дарвина, в сторону, на север в сторону Дарвина, там как бы население очень э, мало uh -huh. людей, поэтому на свой страх и риск, если хочешь. Ну это опасно, конечно, ну вдруг шторм. А в уже... города, да, вот город, большой город, пожалуйста, есть там островок, другой островок, вот у нас можно припарковаться, пожалуйста. Кстати, дети вот парковались, э, этот сын брал друзей своих, они этот, э, на этом островке парковались на, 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 на ночь. А, а такой еще вопрос, где эта лодка шестиметровая хранится? Есть специ... Впереди, дома. Впереди дома стоит прямо. Вы ее на специальном прицепе на автомобиле везете. На прицепе. На... Она стоит на прицепе, да, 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 сколько. Ага. Да. Вот вы на прицепе ее к дому подвезли, вы ее с прицепа тяжело снять 6 метров, как ее снимешь. А зачем ее снять? У нас прицепа, прицеп, она стоит две оси, две оси, ага. она, с и она на прицепе так і да. и стоит. потом делается сервис, там прицепу. Вот я не дал, тебе, как эти, беринг сменял, подшипники менял. Приехали чуваки, подняли прицеп с лодкой, ага. эти колеса сняли, эти вот, эти вот забили, короче, эти вот подшипники японские, кстати, хорошие, они из нержавейки, все это поставили этот и, ага. и опустили ее. Да. Она алюминиевая, а же алюми... она не тяжелая, алюминиевая. А чтобы транспортировать эту лодку, какие-то нужны дополнительные права? Все-таки 6 метров сзади вести это как права на... Нет, при... нет, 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 нет. Обычным, С обычными правами можно ее транспортировать? Обычные права на лицензию, да. да, да. А -а -а -а. Ну, как 6 метров, да, а может больше, если ты а тащишь больше, там что-то нужно, какую-то лицензию. Ну, вот 6 метров, я, мы тащили 4 метра, 6 метров, нет проблем, тащишь себе куда хочешь по, по, по всей Австралии. О, о, ничего не а как ее там специальные есть, чтобы на воду ее спустить? Ну, не, не в каждом же месте ну, можно. В каждом городке, вот в каждом городке, вдоль побережья, более-менее таком, э, ну, с пляжа не, не спускали, но в каждом городке есть такие эти вот, как. как эти Съезды специальные. Вот, да? бо, бо, называется ботрем, такой он из, этого, из бетона. Ага. Специальный. Там Прям эти все палочки стоят, чтобы ты это веревочка привязал, спустил. Привязал, потом сел на нее и поехал себе, да. Ага. А вы когда, это... вы когда лодку а, спустили, городе. машину. Там стоянка какая-то есть на берегу, да? Стоянка, да, да, да. да. Машину там бросили, поехали да. ну, с... да. себе по... да. на лодке, а потом вернулись, да. машину забрали. Да, да. Ага, это почти. целая индустрия. Это, это в городе у нас очень таких много. В моем городе таких мест, где спустить лодку, можно, наверное, штук, я не знаю, 50, 100, наверное. Я не знаю, где-то такое. Ну, в основном То лодки, вот, потому что это, яхты они дорогие, яхту, больше, яхту на, на а, прицепе не привезешь. Специально надо стоять. Ну, яхты, да, они. Да. Их или есть такие хранилища для яхт, для больших лодок. Там этот приветок форклифт поднимает, это, это вот. Вот я видел, ставят, да, на, да, на, да, на, да. На полочку, на, на полочку. И на полочку, потом ты звонишь, ставят. Я приеду там в субботу. Короче, утром приеду, чтобы она уже спустили, и тебе спускают. Но это. Это, это денег стоит дорого стоит. и это, это сервис это такой дорогой это, сервис. Больше. Не каждый себе Вообще пользует. все что с лодками это очень дорого. Это же нержавейка, это все специальное оборудование. Ты там не можешь вот болт какую-то взять и просто крутить его. нужно, чтобы нержавейки был. Он через неделю две будет ржавым. Это все ну, будет понятно, превращается. Понятно. Это соль море да. Электрика, электрика, проводка, двигатель, сервис это очень много чего. Вот Так-то деньги летят, да. Еще такой вопрос. Это. Я вот видел, ну э, очень массово аж появились электросамокаты, электромашины это мы все знаем, электровелосипеды. Да. Электролодки уже появились или еще нет? Потому что я видел какие-то рекламные ролики. Двигатели есть. Двигатели я не видел, но двигатели есть, да. Что двигатели он... есть, то я... мы еще не видели, да. Даже я, Там я видел, этот... э, вот эти. Гидроциклы, которые раньше, даже тоже я видел рекламу каких-то электричеств, там специально как-то, mm. там же вода, его надо аккумулятор как-то сохранить, чтобы вода туда не попала, как такого они это нет. все делают. Еще, еще не видел, нет. Машин а, много, да. электрика вот это, Теслы, Тесла, китайцев тоже очень много появилось, да. Но ну, вот насчет э, э, про в океане такого еще ничего не плавает пока что. Еще, еще до океана не дошло. Ну, там, да, там своя проблема, потому что батарею защитить от, от воды, это ну, тоже надо как-то это все придумать. Ну, да, это, это да, все в такой коробочке специально, там это сверху накрыто, это, это все у тебя, там, там дырочки, чтобы если вода попадает, чтобы стекала, да, это конечно. По поводу рыбалки. Рыбалка разрешена только удочкой с спиннингами, если кто-то там сеть поставит или что-то из сетей. Сеть, из... сеть нельзя, да, да ну, нельзя. Ну, да, да, нельзя. Да, сеть нельзя, да. Ну, конечно. Ага. Только... Ну и правильно, потому что сколько это, это, это же тогда, как китайцы все выловят, и потом ничего не, не будет у тебя, это никакой рыбы. Это нужно, чтобы думать про, про детей, про их детей нужно думать. Сейчас вот пару лет назад уже раньше можно было каждый день ловить рыбу, а сейчас какие-то сделали сроки специальные вот на, этот, на, на долную рыбу, которая редко рыба долная, она долго растет. Там по 20-30 по по лет. Вот сейчас период этот можно ловить. Зимой, июнь, июль, август нельзя было ловить. Ага. То есть такие сроки сокращают, когда можно ловить. А если хищную рыбу, хищную рыбу можно ловить когда угодно. Вот эти макарель, допустим, чуну, она растет, это 2-3 года, она уже вырастает до таких размера метрового. То есть это запрета нету. Большого. А хищную рыбу ловят на ходу или, или когда ну, на стоянке? Или... А в основном на ходу троллингом, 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 да. И бывает но на дно, почему на дно тоже бывает, если какая-то стая идет, но на дно ловишь тоже на дно можно. Но в основном мы, мы троллингом, мы только троллингом, тащим четыре удочки, тащим сзади четыре удочки, такие бум-бум-бум-бум. Ага. И потом такой, оп, он вот этот ловится. Да. И сколько же это бензина уйдет за, за рыбалку, сколько лодка сожрет? Или у вас а бензин вот недорогой? Уже. У меня, кстати, я вот это, я, это первый вопрос, Мы, когда я с русскими общаюсь, это сколько сейчас бензин стоит. У них, одна русских, это в Москве 65, в Питере 67. Я русским фразу говорю, что у нас 80 рублей стоит бензин, не так уже дорого. В Америке вообще дешево, 60 рублей стоит, галлон 3 рубля стоит в Америке. Ну да, да. А, да. То есть бензин не такой дорогой, как в Европе, как, ну, из, как, ну я так немножко троллю русских вот, по цену на бензин, потому что у них подорожал бензин. У них подорожало, у них дороже, да, чем в Америке. Сильно, да. Сравнить с доходами это небо и земля, да. Нет, это нет. Это сравнить зарплату учителя, преподавателя, это, потом медсестры, там воспитателя, врача. Это вообще, конечно, это небо и земля огромная. Это неуважаемые профессии на России. Это такое. Это да. А вот по рыбалке? Так что бензина нет, ну сколько там, 30-40 литров ушло за один день хорошей а. рыбалки, там ты 50-60 километров в миль там проплыл, это такое, да, угу. это удовольствие. Э, но нету ограничения сколько поймал рыбы, вот купил лицензию, Есть, да? почему есть, конечно а, есть? есть, вот это хищника, хищника в день можно, по-моему, три 3, 3 взять, то есть три, ну а те, зачем тебе больше? Три штуки? Это, она... Три штуки, да, хищники. А, ну там пары, они ж за здоровые, день. они же громадные. Ну, так тебе, тебе три вот так вот будет. Да и, я а, думаю. Которые внизу, эти которые редкие рыбы, там они по, ну, по 20-30 лет живут, вырастают большие, там две штуки можно взять. Угу. Ну, и за аромат. рыбалку. А, ну нормально, все. Да. Их еще поймать надо. Это... Не, не все же Почти время меня... они. Не... Мы уже в том, мы мы как мы ловим просто для спорта. Мы словили, отпустили, словили, отпустили. Мы одну-две возьмем все это. Мы понимаем прекрасно, что если мы вот это вот будем это все вытаскивать, это все, это же потом ничего не останется. Это же нужно быть дураком, чтобы это последняя тварью, чтобы это вот это все ловить, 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 ловить. Это, это ага. предруки пред так делают. Ну для еды все равно оставляете, чтобы ну как одну, при... две, если хорошие две рыбы словили, одну две мы оставляем, да, остальное все мелочь, естественно все это туда опускаем, все вниз, конечно, конечно. Ага. Не, не, то что. Короче, когда выходные, то там затор на этих, наверное, стоянках. Это же прикол то ловли, когда ты тащишь, тащишь такой это, это, в этом все это не то что ты о словил там пожарил это какую зачем это. Ага. Это ну одну хорошая рыба оставил себе две рыбы оставил. И весь вот эту хищника это ж полчаса нужно тянуть его, полчаса ты тянешь то тюну, тянешь тянешь. Под, она подплыла, а потом увидела, короче, лодку. У нее же глаза есть тоже, понимаешь, глаза, она увидела лодку, тебя увидела, посмотрела, и, и тебя послала, и по обратно в океан опять поплыла. Ты второй раз ее тащишь, она потом под лодку ушла тупо, вот под лодку, на дно. Ты уже со дна ее тащишь. Вот это такой процесс. И потом руки болят. Да понятно. За полчаса. Ну, удовольствие, зато удовольствие. Спина, руки, все. Ты такой приходишь уже вечером, если словил это. Если пару рыб таких попадется, то это уже у тебя вот так вот. Одну оставишь себе, другую отпустил. Поцеловал ее. Спасибо, в следующий раз еще увидимся. И uh все. -huh. А вот еще такой такой вопрос: в Европе и в Штатах есть охотники, которые тоже покупают лицензии, идут куда-то охотиться. В Австралии, особо, ж, наверное, не поохотишься, да, в Австралии. Или я есть не охот, тоже... я не знаю. Мы так мы по рыбе, да. Я я, я даже вот сегодня мы ходили как, в лес и это дети этот вот этот там ну огонь же, это можно собирать, короче, эти дерево, это жарили этот мясо, жарили а. это, это, огонь, делали. И там паучок сидел такой, что такое? Они хотели, они положить это, это, паучка с этим, с палочкой. Я такой взял палочку этого паучка, этот, и, чтобы он убежал от огня, чтобы спас его. Ну, понятно. Но, поэтому, нет. Этот, зачем это делать? Я, я вообще не охотник. И, я вот рыбу, да, могу еще как-то, да, а вот это остальное все. Ясно. Ну, как можно кенгуру убить? Это они не знаю. Это. Ну, есть, убивают. Ну, в Австралии кенгуру, мясо кенгуру идет на корм животных. Я вообще знаю это вот именно. Ну в... и да, они, они, конечно, когда их население постоянно, популяция растет, потом его умирают. Его смешает, там регулируют и растет, потом регулируют, потому что их около 50 сорок сорок пятьдесят миллионов больше, чем австралийцев. Да, да. Я да, понимаю, да. да, но я бы не смог, я бы как. Это... Ну. У нас собачка, я смотрю, так глазки такие у собачки, такие смотрит на тебя, как это, и как это, это та же собачка. Ну это да. Не знаю, это, я не могу. Даже рыбу, я последний раз, мы ездили, я не мог, я сына попросил, чтобы он рыбу, это, нужно же этот нож брать, и это там, где мозги у нее, мозги, вот, ну где морда, морда у рыбы, mm -hmm. нужно такой нож специальный брать, такой толстый, и пробивать мозги, чтобы она не мучилась и сразу умерла. Ну и чтобы кровь тоже спустить с нее, чтобы мясо было вкусное. Вот последний раз, кстати, старею, старею, видишь, старею. Э, дал сыну, сын ее этот убили. Понятно. Так что вот такое. Так вот словить, отпустить, это мое. Словил, отпустил, словил, отпустил. Это. Хорошо, воздух хороший. Это... Как... Провел ну, да, хорошо. да, отдых, да, да. Да. какие-то дельфинчики проплыли, акулка проплыла, там, кит, если сезон китов, киты, там, наши такие бум, такие прыгают, киты, это же это э, якорь поставил, понырял, посмотрел, там что-то рифы какие-то. Это же не просто рыбалка, это ого. Да. да. А акулы попадались на крючок, не Ни разу. Да, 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 да. Так не то, что тут бывает, что это каждую рыбу тянешь, тянешь рыбу, то о, по, это, этот, пол рыбы достаешь. Вот мы были на севере, там. Трудно было ловить, потому что вот только начинаешь на место приехал, рыбачишь-рыбачишь, подкормил немножко, и уже такие две-три акулы уже плавают, уже плавают, и так вытаскиваешь рыбу, они такие хватают ее, и... uh -huh. потом этот срываешься, другое место едешь, вот так вот мы едем: хоп, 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 хоп но у вас э, безопасное место, потому что есть э, а акулы, которые людей нападают на людей, там, ну разные. Это виды. белая акула самая страшная белая акула. Там, где мы были, это место, там где коралловый риф, и там очень много как бы эти черепашек, это они кушают там. У них там пищи много, они на людей не обращают внимания. А, а если внизу, вот на, на севере, там вот еды много, вот, а там эти тигровые акулы, там они не опасны. Ну как, ну они тебя не будут относить а на юге на юге там где холодно там не так много рыбы не так много ресурсов вот эти там эти great white вот эти вот большая белая акула это да это конечно постоянно вот по новостям передают какой-то серфер поплыл умер там какой-то дайвер нырнул тоже умер Опасно. Вот и я бы никогда бы не плавал. Вот на север ездили, я так спокойно более-менее плавали, а вот на юге я бы не рисковал бы плавать в океане. Ну в смысле, с лодки, с лодки. Ну, На понятно. берегу можно, да, но с лодки я бы не рисковал. Понятно. Понятно. А они там такие, они ленивые, вот это вот на севере там хороший климат, водичка тепленькая, куча еды и как бы люди неинтересные такой, да, они не будут тебя трогать. То есть случаев практически нету. На юге да, много случаев, когда у людей убивают. А на севере нет. А вот эти калы, которые Тропика, на, на деревьях нет. спят, они бывают? Это Квинсленд. У нас нету. Это Квинсленд. Это нужно ехать туда штат. А Куинсланд, у вас таких нет, да? Далеко. Только в зоопарке. А, они а... любят тропики. А это тропические. Они. А у вас у нас по прохладнее, тропики. у вас такого нету, да? Да. Они не любят тоже. Видишь, как эта рыба, которая на севере, эти куалы тоже живут на севере в штат, штат Квинсленд. Да. А, понятно, понятно. Я просто хотел поинтересоваться, держат ли австралийцы местных каких-то животных как домашних, вот, или только кошки и собак. Все как у вас тоже, все как у вас, собачки и кошки. Собачки и кошки, тоже кошки. Тоже понятно. То самое все. Понятно. Ладно, окей, слава Украине, может еще этого, встретим этого какого-то русского вояку, что вот он скажет, что он, зачем он воюет, непонятно, что он там делает, вот интересно, да. Кстати, очень многие почему-то похожи на Чингисханов, на этих, на Брусли, вот я говорю, почему вы защищаете русский мир, я говорю, это вы же самые как не похожи на русских, почему, они говорят, ну, страна многоциональная, я говорю, ну, так, не знаю, там как-то... Как-то они и по русски очень много, многие говорят плохо, кстати. Ты вот, тоже дагестанец, тоже плохо говорит да, по русски. Да, Я да. удивляюсь, почему они поехали туда вот и как-то они и к русскому миру вообще как-то мало отношения да, да, имеют. Да. Ну, не знаю такое. Ясно, все. Окей, слава удачи, тебе. Слава не разумея, не поромогать охлобцам, а девчатам здоровье, чтобы все были живы и здоровые. Дякую, дякую, все, дякую, не дякую удачи. Ну немножко, немножко э, travel channel, немножко travel channel надо же иногда и э, по хорошему, правильно или нет? you <music>